Marshall, sounds like an SOS. Holy whack, unlyrical lyrics, Andre. You're right. To the rap mobile. Let's go. Ребят, всем привет! Сегодня хочу показать и рассказать, как закрепить вентиляционную решетку. Для этого нам понадобится нехромовая проволока 2 мм толщиной. Я сгибаю ее вот такой вот буквой Г. Длина 250 мм. Размер кирпича беру, так проще отмерять. Все немного загибаю, краешек. Получается, в самой рамке мы сверлим отверстие на 3 мм. Достаточно. Снизу у нас усики крепятся, вот, ус снизу закреплен. И сбоку под размер кладки, то есть под 2 ряда это 14 сантиметров. Вот это вот расстояние 14 сантиметров между усами. Также с этой стороны аналогично, сейчас я закреплю. Завожу, получается, ус. Верхний край у нас остается сверху рамки. Беру плоскогубцы, плотненько его зажимаю. Не нужно там закручивать его, накручивать, это бесполезная тема. Как объяснял мне мой учитель, самое главное, чтобы сама проволока, она была хорошо натянута, вытянута, выпрямлена. То есть ее нужно выпрямить молоточком, вот я ее отстукиваю здесь на кирпиче. Загибаю, значит. Плотненько сжимаю, чтобы она не болталась на рамке на самой. Это тоже важный момент. Все. Потом, когда мы ее вставим в кладку, саму рамку, то усы, они у нас заводятся вот в вкладку вот так вот. И также берем плоскогубцы и сам край уса заворачиваем петелькой. Все, то есть у нас осталась вот петелька. Сверху она зажимается кирпичом, и рамка будет надежно фиксирована. То есть самое главное это натяжение. Этот ус аналогично отводим в сторону, также загибаем его, и все, он зажмет. Hip-hop in its most purest, most rawest form, flow almost flawless, most hardest, most honest, known artist. Chip off the old block, but old Doc is back. Looks like Batman brought his own Robin. Oh God, Saddam's got his own Laden, with his own private plane, his own pilot. Set the blow polish, dome room doors off the hinges. Oranges, peach, pears, plums, oranges. Yeah, here I come, I'm inches away from you, there fear none. Hip-hop is in a state of 911, so... Перекрытие рамки мы делаем вот такими вот кирпичами с выпилами. То есть подгоняем кирпич под рамку. Здесь на задней стороне у нас уголок металлический для жесткости. По нему мы тоже перекрываем по рамке и по этому уголку. То есть так вот. Dial straight down the center 800. You can even call collect. The most feared duet since me and Elton play career Russian roulette. And never even see me blink or get the bus in a sweat. People stepping over people just to rush to the set just to get to see an MC who breathes so free.